праздником православные! Я являюсь духовной дочерью батюшки Скиркимандрита Аники и езжу к нему с 2003 года. И прошу, прекратите ложь против нашего батюшки, прекратите травлю. Это что это такое, что такого святого человека вы оболгали на всю Россию? Разве можно так? Побойтесь Бога. Люди сюда ездят, не просто они, это не батюшке надо, это нам надо. Мы едем сюда на послушание и с удовольствием остаемся, и с удовольствием работаем. И что здесь такое? Мы что, приехали в санаторий какой-то, на полу люди на матрасе как лежат? Ну что это? Это так и надо, чтобы душа исцелялась. А это в санаторий. Кому надо в санаторий, пусть едут в санаторий. А это что такое против нашего батюшки? Прекратите травлю и побойтесь Бога. Я раба Божья Ирина. Приезжаю сюда уже достаточно долгое время, уже больше 5 лет приезжаю. Очень нравятся мне здесь и службы. Очень много батюшка давал советы, которые я, в общем-то, старалась исполнять. Приезжаю, службу отстаю, причащусь, поговорю с батюшкой и уезжаю в свою жизнь. Уезжаю домой, в свою семью, в свою работу. Так что живу обычной жизнью. И даст Бог... Грамотная, слушай, здесь есть секта или нет? Какая же секта, если кто меня тут держит? Я приехала, причастилась, посоветовалась с батюшкой и уехала домой опять в свою жизнь. Ты там ходишь в другие храмы? А как же я не хожу? Конечно, хожу. Но сюда душа тянет. Тянет к батюшке уже, да. Как приехала первый раз, так и тянет. Помоги ему, Господи. Помоги, Господи, да. Я раба Божия Наталья с Чувашии. Я сюда приехала всего 3-й раз за какие-то 1,5 месяца. Когда я первый раз приехала сюда, я несколько раз все пыталась, никак не могла собраться. И когда приехала, я сразу почувствовала, мне на сердце легло, что батюшка, как вам сказать, как Иоанн Кронштадтский, который мог выходить на площадь и прощать грехи тысячам людей и снимать за раз. Так же и батюшка, это прям почувствовала. Когда я сюда уезжала, у меня постоянно было на душе как Иоанн Кронштадтский, дух Иоанна Кронштадтского. Так я все ехала и почему-то так думала. И я поняла, что здесь сила. И когда людей осуждают духовно, люди должны судить о духовных вещах, только духовные люди, а мирские не могут судить. И люди, которые толком не пожив в монастырях, хотя я толком не жила, но я знаю, потому что я жития святых очень много читаю, очень много книг читаю, смотрю, слушаю, приезжаю, уезжаю, я вижу людей. И эта жизнь в монастырях строгая, она нужна для смирения плоти, потому что через смирение плоть человек духом возрастает. И тем самым смиренным дается благодать. А без этой благодати мы не можем жить. Мы просто не можем существовать. Почему люди едут в монастыри? Почему люди едут по святым местам и таким батюшкам, как Ионики? Потому что по их молитвам у людей разрешаются многие вопросы житейские, духовные. Люди начинают приходить к Богу, у них появляется покаяние, они стремятся к причастию, они уже без этого просто жить не могут. Понимаете? И если нас лишать таких батюшек, как батюшка Ионики, то просто не будет существовать уже Русь. Русь великая держится благодаря этим святым молитвам, таких людей, как он. Поэтому нам надо держаться за них. Если его не будет, то приход таких, как он, то приход Антихриста уже явно придет. Он и такие, как он, они удерживающие Русь еще пока еще. В других странах еще хуже, а у нас в России еще благодаря им еще что-то держится, еще что-то осталось у нас духовное, что мы стремимся к Богу, что есть Бог есть. Мы, по-моему, на этой земле уже, все позабыли, что Бог существует, что Он сотворил нас. Все уже думают только о себе. В первом месте у нас гордыня, деньги. Простите меня, но батюшка для нас – это молитвенник перед Богом. И мы хотим, чтобы Господь нам еще сохранил его. Да, для нашей же, как говорится, пользы душевной, духовной. Спаси Господи. И просим тех, кто... Да, пожалуйста, не трогайте его, не тревожьте его. Пусть он молится за нас. Пусть
Пусть Он нам помогает, людей спасает, понимаете? Людей спасает, Он помогает, Он направление нам дает. Мы запутались в этой жизни, мы сюда приходим, у нас начинают разрешаться вопросы, и мы начинаем находить путь спасения, который необходим каждому человеку, потому что это цель нашей жизни. Мы пришли на землю, чтобы спасти душу для Царствия Небесного, для вечности. Это жизнь, вот эта вся жизнь, это все временно, это миг, и она пройдет. А в вечности мы будем страдать. Или в Царстве Небесном будем браться с Господом, или в аду будем, если мы сейчас в этой жизни не изменимся.